Селям алейкум, хайрлах шамлар, витаю. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующий час в этой студии мы обсудим самые важные и основные новости на 77-й день героического сопротивления Украины, украинского народа российскому фашизму. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире. Вы можете звонить к нам абсолютно бесплатно по Вайберу, +38 67 63 46 130, а также можете присоединяться по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы. Нам важен ваш голос. И не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Выкладываем практически все наши программы в записи. Но этот блок я бы хотела начать с новостей из Мариуполя. Как известно, бои за завод «Азовсталь» продолжаются уже почти 2 месяца. Они идут с середины марта. И сейчас завод – это чуть ли не последний очаг сопротивления фактически оккупированном Мариуполе российскими фашистами. И там, на территории промзоны «Азовсталь», продолжают оставаться защитники Мариуполя и защищать Мариуполь. С нами сейчас на прямой связи Святослав Паламар, заместитель командира полка «Азов», позывной «Калина». Пане Святославе, вітаємо вас. Селям алейкум, слава Україні. Героям слава. Доброго вечера. Малейкум ассалам. Какая ситуация сейчас на «Азовсталі»? Расскажите, пожалуйста, подробности. Станом на зараз триває штурм «Азовсталі». Цілий день та цілу ніч тривали інтенсивні авіабомбардування. Працювали стратегічні бомбардувальники, авіація скидала фаби різної тонажності, обстрілюють ракети, танки, артилерія. Піхота штурмує під прикриттям бронетехніки і так далі. За станом на зараз відбуваються важкі бої. І ситуація насправді дуже важка, оскільки ворог знає, що у нас на території заводу знаходяться важко поранені бійці, які не є комбатантами, також лікарі. І вони все одно продовжують штурмувати, продовжують бомбити. І ситуація станом на зараз виглядає саме так. То есть мы так понимаем, что российские оккупанты не оставляют попыток захватить завод, захватить защитников Мариуполя, которые продолжают оставаться там. А если остаются ли ресурсы у вас, у защитников Украины и всего свободного мира сейчас сопротивляться российской агрессии? Остались ли ресурси? Наше ставлення до боєкомплекту, якщо ви саме про це є економним, розважливим та з холодною головою, ми відносимося до витрати боєкомплекту. Так, звісно, у нас є ще деякі там трофейне БК, трофейна зброя, якою ми теж продовжуємо воювати та відбивати всі їхні атаки. Йдуть локальні бої на території заводу уже. І ситуація важка, насправді, їди не так уже і багато, води немає, технічна вода, так ми вже про це наголошували. Але я скажу, що ми будемо їсти ворон, голубів, і ми все одно будемо тримати оборону. Наше військово-політичне керівництво поставило нам, скажімо так, дало нам наказ тримати оборону. Це нереально важка задача, яка виходить за грані можливого. І ми весь цей час виконуємо неможливі речі. Тому я би хотів звернутися саме до них. Не кажіть нам, що ми робимо все можливе. Зробіть неможливе, як ті військові, які знаходяться тут. Зробіть для них все неможливе. В першу чергу для поранених. Дайте можливість забрати та поховати наших загинувших бійців, та при можливості за підтримки третьої сторони домовитися з владою, з військово-політичним керівництвом Росії, так, про те, щоб евакуювати цей гарнізон тих хлопців та дівчат, які залишилися тут. Християн, православних, мусульман, євреїв, які воюють тут на території Азовсталі, всіх військових, Національну гвардію, прикордонні війська, морську охорону, територіальну оборону, морську піхоту, поліцію, службу безпеки та інше. То есть правильно ли я понимаю, что вы рассматриваете практически все варианты развития событий,
кроме того, что сдаваться в плен вы не собираетесь? Так. А какие есть еще шансы, какие есть еще варианты действий? Ну, варіантів насправді є. Ну, варіанти насправді є. Так, це далі продовжувати оборону, це загинути, звісно. І я скажу, що в принципі евакуація гарнізону, якби в світових практиках, у військових конфліктах таки було. І я знаю, наприклад, що навіть президент Ердоган в Сирії це великий лідер великої країни, який впливав на перебіг в сирійській війні, та за допомогою його гарантій, домовленостей там з Росією вдавалося евакуйовувати військових з такого безвихідної ситуації, патової, я би сказав, коли ні ворог не може, коли ворог несе великі втрати, коли оборонці несуть великі втрати, і з такої ситуації потрібно виходити домовленостями, так? Но якщо це неможливо, тоді ми будемо далі продовжувати воювати. А если мы говорим об эвакуации раненых из Мариуполя, это возможно какими путями? Какие пути вы рассматриваете? Это сухопутные коридоры или же через море каким-то образом можно это сделать? Ви знаєте, насправді є різні варіанти, такі як ви назвали, це як і сухопутний коридор, так і морський. Неважливо, важливо лише те, щоб третя сторона дала якісь гарантії. Це Червоний Хрест, ООН, якась інша сторона політики, там з трьох сторін, можливо. Я хочу наголосити на тому, що все-таки ми притримуємося, і ми розуміємо, що таке правила ведення війни, що таке Женевська конвенція. Ми знаємо, що, наприклад, там 19 стаття від 49-го року для всіх сторон конфлікту повинна гарантувати збереження життя пораненим некомбатантам, які не мають можливості тримати в руки зброю. І ця гарантія надається з двох сторін щодо необстрілів, щодо незавдання шкоди стаціонарним або мобільним пунктам надання медичної допомоги. В нашому випадку Росія порушує, їхні війська, їхні найманці порушують ті домовленості, тому ми вважаємо, що необхідно втрутитися третій стороні. І чим швидше вони це зроблять, тим краще. Тому що часу зволікати вже немає, потрібно діяти вже негайно. Тому що хлопці та дівчата, які отримали важкі поранення, помирають щодня. У нас недостатньо медикаментів, у нас недостатньо хірургічного інструменту, антибіотиків, обезболюючих, які вкрай необхідні в даній ситуації. Вы сказали про комбатантов. Я так понимаю, что как раз речь идет о раненых украинских солдатов, защитников Мариуполя. Какая это цифра? Сколько людей сейчас являются комбатантами на территории промзоны Азовсталь? Это раненые не являются комбатантами, поскольку они не могут держать в руках оружие. Они не могут воевать из-за того, что у них тяжелые ранения, что у них ампутации рук, ног. И эта цифра примерно есть тяжелая, есть очень тяжелые, есть средней тяжести и есть плюс-минус, которые раненые не могут выполнять свои боевые обязанности, но все-таки они не могут воевать, да. Таких примерно человек 600. Вы в прошлый раз, когда мы с вами разговаривали, сказали то, что с каждым днем количество раненых на территории Азовстали уменьшается, к сожалению. И пока мы с вами здесь разговариваем, вы говорили о том, что погибнет, к сожалению, еще несколько человек. И мы так понимаем, что российские оккупанты продолжают еще и бомбить госпиталь, на котором как раз и находятся раненые украинские защитники. И это, правильно ли понимаю, что еще более усугубляет ситуацию? Конечно, мы как бы всегда говорили в первую очередь забрать гражданских отсюда, и это огромная благодарность, что как бы влиятельные стороны повлияли на решение Путина, и он все-таки согласился
согласился выпустить отсюда гражданских. И априори тогда я считаю, что возможно и выпустить раненых отсюда, если удалось договориться. Значит, есть, в принципе, возможности и к эвакуации раненых, и к перемирию, которое позволит собрать тела погибших наших ребят и тела погибших их солдат. На улице плюсовая температура, трупы разлагаются, и это очень плохая ситуация, плюс еще задымление, плюс еще интенсивные обстрелы. И раненых на самом деле становится как меньше каждый день, потому что они умирают, также и больше каждый день, потому что люди получают ранения разной сложности. Пане Святослава, сегодня не только Украина, но и весь мир молится за вас. Мы действительно верим и надеемся на то, что сегодня международное сообщество и непосредственно президент Турецкой Республики, Турция все-таки поспособствует эвакуации раненых украинских военных с территории Азовстали. Вот сегодня, что бы вы хотели сказать миру? Каждый гражданин цивилизованной страны должен понимать, с кем мы воюем. Должен понимать, для чего мы воюем и за кого мы воюем. И я считаю, что наши ребята, наши солдаты сделали все возможное и выполнили, и продолжают выполнять очень сложный приказ, который нам дало военно-политическое руководство. И если наше военно-политическое руководство не может самостоятельно принять решение и сделать так, чтобы эвакуировать отсюда гарнизон, тех солдат, которые здесь остались, да, это и женщины, и мужчины, то надо повлиять всеми возможными способами на Путина, на его политическое руководство, да, военное руководство, для того, чтобы эвакуировать отсюда гарнизон. Это как в их интересах, так и в наших интересах. Это погибают солдаты с їхньої сторони, так і з нашої сторони. Дякую вам дуже, пане Святославе. Чухсагун, що знайшли время і підключились к нам в ефір. Бережіть себе, будь ласка. Слава Україні. До побачення, героям слава. Святослав Паламар, заместитель командира полка «Азов», позывной «Калина», был с нами на прямой связи из Мариуполя, а также вчера поздно вечером медик с Азовстали, крымский татарин Асан, обратился также к международному сообществу и непосредственно к президенту Турецкой Республики Реджепу Тайипу Эрдогану. Я предлагаю послушать его прямую речь. Я предоставляю помощь военнослужащим на востоке Украины с 2016 года и с начала полномасштабного вторжения России находился и помогал защитникам Мариуполя и гражданскому населению, как в городе, так и на территории Азовстали. Ужасные условия, в которых пребывают не только раненые, но и все военнослужащие. Мы находимся под постоянным вражеским огнем. Противник скидывает на нас многотонные авиабомбы, постоянно работают минометы, корабельная артиллерия. Катастрофически не хватает воды, еды и медикаментов. В госпитале прибывает более 600 раненых. Ранения разной тяжести, в основном это осколочные ранения, огромное количество военных с ампутациями, проникающие ранения брюшной полости, грудной клетки. В госпитале находится множество военных с кубаротравмой, и каждый обстрел россиянами госпиталя усугубляет состояние пациентов, непоправимо действуя на работу их мозга, сокращая их жизнь. К сожалению, в 2022 году мы имеем множество случаев смертей людей именно от недостатка антибиотиков. Раны гноятся и не заживают. Многочисленные обстрелы госпиталя фактически уничтожили почти все наши запасы медикаментов. Мы слышим постоянные крики от раненых, от невозможности обезболить их раны, и они постоянно находятся в агонии. Военнослужащие, которые больше не могут держать в руках оружие, потеряв такую возможность из-за тяжелых ранений и ампутаций, став инвалидами на всю жизнь, получают статус некомбатантов, следовательно, ничем не отличаются от гражданских людей, имеют полное право на защиту со стороны мирового права и Женевской конвенции. Мы просим незамедлительной эвакуации раненых, ведь каждый час промедления стоит чьей-то жизни в прямом смысле слова. Они, как никто, заслужили право на жизнь, защищая женщин и детей,
не только Украины, но и всего мира ценой своего здоровья и искалеченных жизней. Сейчас они медленно умирают тут, на Азовстале, а весь мир просто наблюдает. Так не должно быть. Кто-то должен вмешаться. Третья страна должна остановить этот ужас, помочь эвакуации раненых и экстракции в другую страну всех защитников Мариуполя, показав свою гуманность и решительность, остановив этот кошмар и преступление против человечества. Я искренне верю, что третьей страной, решительной страной может стать Реджеп Таyyip Эрдоган. Дорогой друг Украины, мы медики и все защитники Мариуполя обращаемся к вам с верой в вашу справедливость и ваше желание нам помочь. Наши страны близки, и вы понимаете нас на примере истории вашей страны. Вы сильный правитель сильного государства. Благодаря вашей дипломатии и влиянию вы сможете сделать невозможное. Остановить слепое зло и ненависть. Не дайте случиться непоправимому. Примите процедуру экстракции и примите нас на территории вашей страны. Остановите террор и уничтожение военнослужащих Украины. Председатель Меджлиса крымско-татарского народа Рифат Чубайров с нами сейчас на прямой связи. Рифат ага, селям алейкум, витаю вас. Доброго вечера, хайр акшамдар, селям алейкум. Рифат ага, только что мы послушали вместе обращение крымского татарина, медика, который находится в Мариуполе, находится непосредственно на территории промзоны Азовстали и оказывает медицинскую помощь раненым украинским защитникам, военным. Также вот до него мы разговаривали с заместителем командира полка Азов Святославом Паламаром с Мариуполя. Он нам рассказал об ужаснейших просто случаях и ужасной ситуации, которая там сейчас, в том числе и с ранеными украинскими защитниками. И он обратился также к международному сообществу, к Турецкой республике, для того, чтобы применили операцию экстракции и эвакуировали оттуда раненых украинских военных и не только. Что скажете? Какие есть шансы у защитников Мариуполя? Это видео нам стало известно уже, по-моему, недели полторы назад. Я сейчас точную дату не помню. Да, но вот это последнее видео, которое было записано вот буквально вчера. Очередное обращение, да. Я не прослушал все, и мне показалось, что это то. Но вот предыдущее видео мы немедленно перевели на турецкий язык и направили в администрацию президента Турции Эрдогана. И мы об этом также говорили с другими высокопоставленными турецкими чиновниками. Но я хочу сказать, что просто это обращение, оно дошло до адресата. Другое дело, насколько президент Турции Эрдоган или другие высокие должностные лица или политики, в частности, как президент Франции Макрон или Папа Римский, насколько их обращения Путину могут сыграть положительную роль. Вы спросили мое мнение. Я, к сожалению, вижу, что Путин просто преисполнен мести защитникам Мариуполя. Он очень надеялся на то, что они массово сдадутся перед 9 мая, и у него будет хоть какая-то возможность, реабилитировать себя перед российским обществом за те позорные провалы, которые исчисляются тысячами жизней российских солдат. Но защитники Мариуполя не дали Путину такого шанса. И теперь я, при всем том, что я хотел бы, чтобы эта ситуация разрешилась бы эвакуацией и пленных, а их там, говорят, более 500, и защитников Мариуполя, но я пока не вижу каких-то тенденций, которые бы на это указывали, что эта эвакуация возможна. То есть правильно ли я понимаю, что сейчас ключ лишь только в руках Путина и в его политической воле?
Но такие слова, как политическая воля к Путину, уже я не хочу использовать. Да, но, наверное, неприменимо. Тут вы правы, согласна. но на сегодня, да, никто не может сейчас повлиять ни военным, ни дипломатическим путем на него. Потому что сама по себе блокада Мариуполя, она глубиной во многие десятки километров. Я не военный, но, насколько себе представляю, не менее 80 километров необходимо прорывать такую блокаду глубиной, и чтобы дойти до Мариуполя. Поэтому, да, сейчас это решение могло бы быть принято Путиным, но он его, насколько я понимаю, принимать не будет. Да. Президент Украины Владимир Зеленский неоднократно заявлял, что уничтожение защитников Мариуполя будет означать разрыв всех вообще переговорных процессов, которые происходят между Украиной и Россией. Сегодня он в очередной раз в своем обращении французскому парламенту сказал о том, что с каждой новой бучей шансов на переговоры становится все меньше и меньше. И мы видим сегодня, что Путин никаким образом не пытается и не хочет, нет этого желания позволить эвакуации раненых украинских военных, а они сдаваться, очевидно, не собираются. И это нам подтвердил сейчас Святослав Паламар. То есть правильно ли понимаю, что, в принципе, Россия уже на переговоры, как, впрочем, и на все международное право, наплевала? Как мне представляется, каждая из узнанных нами трагедий, масштабных убийств, разрушений, мародерств через короткое время будет меркнуть перед новыми преступлениями, о которых нам уже стало известно или будет известным. Так было после Бучи, Ирпень, Бородянка, теперь Мариуполь. Завтра будут другие преступления. Перед этим были заявления о том, что попытка провести референдум в Херсонской области будет означать затруднения в переговорах, они могут стать невозможными. Мне представляется, я повторю то, что я говорил в предыдущих передачах, мы сегодня должны себе все полностью дать отчет, что с Путиным и его окружением никакие переговоры невозможны, потому что ни Путин, ни его ближайшее окружение не будут менять своих ультиматумов, которые они выдвинули Украине к ее руководству 24 февраля. И поэтому надо просто со всеми партнерами, международными организациями настраиваться на то, чтобы бить врага, и только лишь тогда, когда с позиции победы или кануна победы Россия сама попросит о переговорах, тогда эти переговоры будут проходить на условиях Украины. То есть сейчас вы не видите абсолютно никаких шансов на дипломатическом уровне что-либо решить, включая и гуманитарные вопросы? Я не могу выступать категорически против переговоров по гуманитарным вопросам, потому что как каждый день нам приносит известие о новых ужасных преступлениях, которые совершает российская армия, так и каждый день войны нам приносит все новые и новые трагические ситуации, в которых надо помочь людям, хочется помочь людям, обязаны помочь людям. И если ради того, чтобы спасать людей, надо вести переговоры, спасать людей, но не решать судьбу российско-украинской войны, тогда эти переговоры надо вести для того, чтобы спасать людей. Но спасение людей, оно необходимо и оно важно только лишь для украинской стороны. Для Путина жизнь его солдат,
его граждан не имеет никакого смысла. И поэтому Путину такие переговоры, которые имеют гуманитарный аспект, они ему не интересны. Ну и про Турецкую республику, конечно, не могу не спросить, потому что сегодня защитники Мариуполя в унисон обращаются к международному сообществу и непосредственно к Турецкой республике, к Реджепу Таипу Эрдогану. Вы сказали, что тот ролик, опубликованный медиком Асаном, вы перевели на турецкий язык и доставили президенту Турецкой республики Реджепу Таипу Эрдогану. Но вот фидбэк вы получили, Рифат Ага? И если, я знаю, что вы общаетесь с представителями турецкого истеблишмента, есть ли там вот политическое желание, воля произвести операцию экстракции? Я хотел бы здесь дополнить то, что вот установление коммуникаций, и вот особенно по Мариуполю, здесь Мустафа Ага Джемилев, национальный лидер крымстатар, играл такую свою особую роль, и, потому что к нему и непосредственно тоже обратились защитники Мариуполя. Мустафа Ага очень переживает по поводу вот той трагедии, которая на глазах у всего мира происходит. И не первый день, и каждый день умирают люди. И, конечно, мы знаем о деталях тех переговоров, которые, по крайней мере, еще 2 недели и раньше велись между президентом Турции и Путиным, его окружением. Вы знаете, что турецкая сторона предпринимала все усилия для того, чтобы выступить вот таким посредником для того, чтобы достигнуть определенного перемирия, найти какие-то решения гуманитарных вопросов, чтобы смягчить саму ситуацию. И Мариуполь, конечно, был одним из тех вопросов, которые максимально оговаривались. Я не могу говорить о всех деталях, которые мне известны, но я знаю, что турецкая сторона предлагала разные варианты. И вот в том числе вариант гражданское население и раненые военнослужащие, защитники раненые. И как будто бы на каком-то этапе согласие со стороны Москвы было. Но, как мы видим, если это на самом деле было такое согласие, то оно не исполнено. Что касается военных, защитников, то есть защитников не раненых, то здесь Москва не скрывает эту свою позицию, она везде ее публикует, я могу на них ссылаться. Они требовали безоговорочной сдачи в плен, рожок в сторону и автомат вниз, и, мол, сдавайтесь. Но я понимаю, что они еще выдвигали требования, чтобы защитники Мариуполя получили приказ о сдаче от верховного главнокомандующего, то есть президента Украины. Понятно, ни один командующий такой приказ не может дать. И защитники Мариуполя об этом тоже прекрасно знают. И в таком случае, если мы видим, что сегодня Путин, как вы сказали, мстит и попытается пойти до конца по Мариуполю, если на данном этапе у мира механизмы влияния, либо уже только полное поражение Путина сможет спасти ситуацию? Я буквально полчаса назад пришел из такого мероприятия, где были послы очень многих государств, аккредитованных в Украине. Это был прием, устроенный посольством и послом Турции в Украине, господином Яхмуром Ахметом, да. И впервые послы, которые определенное время были в эвакуации во Львове, Черновцах или в Тернополе, они, в общем-то, имели возможность встретиться друг с другом
с украинскими военными, министрами, политиками, которые вот были вот на этой такой дружеской встрече. И мои беседы с некоторыми из послов, имена которых, конечно, я указывать не буду, они четко указывают о том, что в мире сегодня есть очень устойчивое представление о том, что Путин абсолютно недоговорной. Абсолютно. В силу очень многих известных и предполагаемых факторов, в том числе, возможно, такого психологического характера. Он очень подавлен, он разъярен, он абсолютно неадекватно оценивает ситуацию. Для него все виноваты, кроме него самого. И поэтому, ну, послы, они дипломаты, они не договаривают. Но если вот как бы реконструировать то, что они не договаривают, речь идет о том, что необходимо другое руководство в России для того, чтобы хотя бы попытаться сесть за переговоры. Путин — это уже вчерашний день. Но вчерашний день не тот, который можно взять и забыть. Путин — международный преступник, убийца, и его как можно быстрее надо изолировать, предать его международным судебным инстанциям и заполучить новое правительство России. Как это сделать? В общем-то, есть много разных вариантов, но пока эти варианты, ну, тоже, наверное, не созрели. В том числе, возможно, внутренний переворот в окружении Путина. Ну, если говорить еще про Херсонскую область, я бы хотела успеть обговорить ситуацию по Херсону, потому что мы в последнее время услышали такие заявления от назначенных оккупантами так называемых глав Херсонской госадминистрации. Они там сказали, что будут просить президента России Владимира Путина включить Херсонскую область в состав России без референдума, на что в Кремле уже отреагировали. Там пресс-секретарь Путина Песков сказал, что присоединение оккупированной Херсонской области должно произойти, в кавычках, легитимно, как это было с Крымом. Вот как вы оцениваете эти заявления, что это означает, и правильно ли я понимаю, что все-таки от идеи и попыток провернуть там эту спецоперацию с референдумом, они пока еще не отказались? Но даже бандиты перед тем, как убить свою жертву, они исполняют какие-то необходимые процедуры. И в этом случае, но то, что сказал Песков, о том, что все это должно быть легитимно, это означает только лишь одно, что надо провести имитацию тех действий, которые могут потом выдаваться как за легитимные. Ну, красиво же. Херсонская область полностью оккупирована русскими солдатами. Завтра, ну, условно говоря, если они дойдут до такого действия, завтра, послезавтра, через месяц они быстренько составят какие-то комиссии, для проформы организуют некие участки, поставят бюллетени, погонят туда некоторых людей, а потом покажут те цифры, которые они давно уже для себя определили, но как ожидаемые такие цифры. То есть все это не стоит даже такого частого обсуждения. Это одно из многих преступных действий, которые сегодня Россия и спецслужбы российские совершают на территории украинского государства. Там, где они контролируют ситуацию, там, где они оккупировали часть территории. И поэтому это надо просто все фиксировать, возбуждать уголовные дела. Песков один из тех, который будет очень близко сидеть
своему патрону Путину на скамье подсудимых Международного трибунала. В этом нет никаких сомнений. Продолжается ли давление на граждан Украины на новооккупированных территориях, непосредственно на коренной народ Крыма, на крымских татар? Что там сейчас происходит внутри, по вашим данным? До этого мы с вами говорили о том, что оккупанты принуждают учителей различных школ переходить с сентября месяца этого года на русскую, российскую программу. Продолжается ли подобная практика? То, что делают сейчас русские оккупанты на территории Херсонской области, оно не может совершаться без давления, запугивания, а где-то и, в общем-то, такого и репрессий, как насильственные похищения. Для русских сейчас очень важно, чтобы население Херсонской области было страшно запуганным, и оно стало покорным. Где надо, молчало, где будут требовать, выходили и имитировали покорность. Сейчас русские грабят Херсонскую область, Николаевскую область, практически вывезли все зерно, вывозят хорошую технику. Я не знаю, что происходит с теми предприятиями, в том числе и по выработке электричества от использования энергии ветра. Там же было много совместных иностранных предприятий. Это все дорогостоящее оборудование. Вот они сейчас пока все это грабят. Естественно, при этом им нужны рабочие руки. Это местное население. Им нужны те, которые будут от их имени совершать какие-то действия, управлять своими территориями. Идет очень сильное давление на местных депутатов, на голов громад территориальных. Я позавчера, кажется, прочитал письмо одно очень такое искреннее, очень чувствительное, боль одной из голов территориальной общины. Я боюсь ошибиться, мне кажется, это была Голая пристань. И она, это была женщина, она как бы даже дискутировала с теми своими односельчанами, те, которые выехали, спасая свои жизни, жизни своих детей, и они остались там. И она говорит, что я не могу бросить людей, они меня в свое время выбрали, они доверились, но я не могу выполнять приказы российских солдат. И поэтому мы будем максимально и соблюдать законы Украины, и в то же время обеспечивать жизнь тех людей, которые там живут. Но с каждым днем, как она там пишет, это становится все тяжелее и тяжелее. Я сразу вспомнил Крым, первые месяцы оккупации и наше положение всех тех, кто находился в Крыму, а многие и находятся сейчас там. Понимаете, любая оккупация, она сопровождается очень большими рисками для людей. Потому что для оккупанта очень важна покорность того населения, территорию которого этот оккупант контролирует, оккупировал. А для того, чтобы добиться покорности, они используют в первую очередь репрессии. А репрессии всегда приводят к страху за свою жизнь, за жизнь своих детей. Там население очень напуганное. Я не могу называть фамилии людей, с которыми я общаюсь, и в Херсонской области, и в Николаевской, и в Запорожской. Но я чувствую страх тех людей. Я еще раз хочу сказать, это страх, не просто такой, какой-то, знаете, вот сам по себе, а потом от безысходности. Люди хотят, чтобы как можно быстрее эта ситуация разрешилась, и они бы перестали жить в таком стрессовом режиме.
Я знаю, что к вам обращаются многие жители Херсонской области, непосредственно крымские татары, которые работали в сфере здравоохранения, в сфере образования, и задаются вопросом, а что же делать сейчас? Вот я думаю, что полезно было бы продублировать и проговорить это еще раз, хоть мы с вами это обсуждали, но все же, что делать этим людям? Те, кто работает по обслуживанию людей, ну, я так скажу, может быть, бюрократическим языком, те, кто лечит, врачи, я убежден, им надо продолжать работать в своих больницах. Им надо работать на тех условиях, на которых они были приняты в условиях суверенитета украинского государства, пока туда не пришли русские войска. Сложнее тем, кто работает в школах, потому что в школах оккупанты требуют внедрения собственных программ российской школы. А она, в общем-то, абсолютно такая российско-центричная, там, где российское государство ставится во главу угла, а все остальные, и особенно Украина, являются государствами, которые, в общем-то, но с их точки зрения не имеют никаких прав на дальнейшее свое развитие. Учителям очень сложно, но они тоже не могут переходить на программы российских школ. Они должны настаивать на том, что они работают по украинским программам. Но в любом случае, я понимаю, я все-таки очень надеюсь, что министерства должны давать ежедневно, в зависимости от меняющейся ситуации, те или иные рекомендации. Но моя самая главная рекомендация – не работать по законам и по условиям оккупантов. Если не можете сопротивляться, значит тогда просто не приближайтесь к оккупантам. А как вы оцениваете сейчас деятельность Министерства реинтеграции по вопросам временно оккупированных территорий? Достаточно ли сейчас делается министерство? Честно говоря, я не видел еще таких продуманных рекомендаций, что касается поведения людей на оккупированных территориях. Просто указывают на то, что необходимо соблюдать законодательство Украины. В этих условиях этого мало. Надо говорить о том, как людям поступать в конкретных жизненных ситуациях. В том числе, надо ли, скажем так, аграрным предприятиям осуществлять свою деятельность, потому что очевидно, что их урожай заберут русские оккупанты по бросовым, демпинговым каким-то ценам. Надо определяться, сеять или не сеять, хотя уже это время прошло, но сейчас уже есть огород, и сейчас надо уже выходить с рассады на поля. То же самое надо четко дать указания, особенно в школе образования. Или продолжать это образование в режиме онлайн, то есть в удаленном режиме. Но мы же знаем, что русские оккупанты уже отрезали украинский интернет, и они будут давать теперь интернет по своим трафикам. Это же они тоже продумали, чтобы исключить возможности такого, скажем, постоянных коммуникаций людей с территорией, которая контролируется правительством. Ну, мы видим, как сегодня вооруженные силы Украины проводят успешную контрнаступательную операцию в Харьковском направлении. Ежедневно в сводках Генштаба мы видим сообщения об освобождении ряда населенных пунктов. Вот сегодня в Генштабе сообщили, что освободили еще один населенный пункт в Харьковской области. И многие военные эксперты говорят о том, что после того, как украинская армия выйдет на границы с Российской Федерацией по Харьковской области, то уже там усилится контрнаступательная операция именно в Херсонском направлении. И вместе с этим мы видели сообщение ГУРМО, в котором говорилось о том, что российские оккупанты все больше и больше стягивают сил на северную часть полуострова Крым, дополнительные подразделения артиллерии, таким образом готовясь к столкновениям в Херсонском направлении. Можем ли мы говорить о том, что битва за Херсон будет жесткой? Как вы это видите?
Сейчас трудно предположить, я думаю, что военные опять же лучше знают, или наши спецслужбы, концентрация российских войск на оккупированной территории, то есть Крыму, она может быть связана с тем, что российское военное руководство еще не уходит от мысли продвижения в сторону Приднестровья. Это может быть. Да, и поэтому здесь мне трудно сказать, на что будут направлены в первую очередь те войска, которые сейчас накапливаются в Крыму. То, что накапливаются, это очевидно, об этом говорят все, начиная от снимков, осуществляемых космическими службами. Да, и, естественно, мы об этом говорим, потому что нам сообщают об этом люди. И раз эти войска накапливаются, они обязательно пойдут на материковую часть Украины. Вот куда они пойдут, если смотреть по карте, в левую часть, туда, в сторону Одессы и Тирасполя, или они будут использованы для укрепления оккупации Херсона, но это будет, наверное, более очевидно чуть позже. В разведке Соединенных Штатов Америки сообщили о том, что в ближайшее время Путин может объявить военное положение, и он заинтересован в длительной войне. На ваш взгляд, это возможно? Какие это может иметь политические последствия непосредственно для самого Путина? И почему он, на ваш взгляд, заинтересован в продолжительной войне? Так ли это, на ваш взгляд? Ну, смотрите, вот неисполнение наших ожиданий или опасений, если хотите, вот накануне, в день 9 мая, но многих приводит к мысли о том, что все-таки, вопреки тому, что военщина российская пыталась пыжиться, у нее все-таки нет достаточных сил для того, чтобы вот в ближайшее время совершить такую новую попытку, такую реванша попытку для того, чтобы захватить важные стратегические объекты. И многие эксперты говорят о том, что все-таки Путин будет отдавать предпочтение политике изматывания Украины, экономики нашего государства, изматывания наших международных партнеров. И вот, возможно, выбор в пользу такой политики изматывания, он и предполагает, в общем-то, и объявление военного положения самой России для того, чтобы контролировать собственное общество. Потому что все то, что будет делать Путин, и которое несет опасность или угрозу дополнительную для Украины, это не означает, что эти действия будут скажем, незаметны для российского общества. Военное положение – это новые и новые ограничения в правах людей. Военное положение – это большая концентрация ресурсов, денег в оборонной и военной сфере. Это, скорее всего, расширение призыва молодых мужчин в российскую армию. И вот это все может в какой-то мере вызвать нежелательные для Путина тенденции, я не говорю выступления, но хотя бы тенденции в российском обществе. Для того, чтобы с этим справиться, ему, возможно, необходимо военное положение. У Путина сейчас нет ни одного, скажем, для него, такого желательного с точки зрения достижения целей шага. Любой шаг, который он сейчас будет предпринимать, он будет утяжелять
его собственное положение, положение российского государства. Он не может этого не понимать. Поэтому он выбирает вот те варианты, которые просто дают ему оттяжку по времени. Зачем, для чего, на что он надеется, мне трудно отвечать за него, но я думаю, что так бывает в ситуации, когда любое решение одно другого хуже, останавливается на том решении, которое дает время на возможность дышать. Он пока хочет дышать и будет выбирать те варианты, которые ему позволяют это делать. Поэтому наши партнеры вместо того, чтобы... нет, прогноз — это все хорошо, и тем более, которые опираются на разведданных. Но есть сейчас два момента, которые, как мне кажется, необходимо очень срочно усилить. Первое — это надо срочно проревизировать эффективность всех санкций, которые были приняты после 24 февраля. Я помню, президент Украины говорил о том, что мы с партнерами создали специальную структуру, и, если я не ошибаюсь, с украинской стороны контроль возложен на главу офиса президента господина Ермака. Это очень хорошо, что такая структура создана. Но, наверное, уже пора услышать о том, насколько эффективны эти санкции, и сразу же послушать предложения по новым санкциям. То есть, если Путин желает все время находить такие решения, которые дают ему возможность дышать, то мы с партнерами должны находить такие санкции, которые как можно быстрее перекроют ему весь возможный кислород. Вот и все. Büyükten teşekkürler. Çok sağ olun, Рифат Ага, что нашли время, подключились к нам в эфир. Завтра в это же время на крымско-татарском. Көрішкенше. Председатель Меджлиса крымско-татарского народа Рифат Чубаров был с нами на прямой связи. Эфир телеканала АТР продолжает информационная программа «Заман» на украинском языке. Наши журналисты расскажут вам самые последние новости, а после вас поприветствует мой коллега Айдер Муждабаев в программе «Прайм Муждабаев». Будет интересно, не пропустите.